Сегодня наша экологическая общественная организация проводит пикетирование сессии городского совета в связи с тем, что на ней должен обсуждаться вопрос о судьбе полигона твердых бытовых отходов, который расположен в городе Богодухов на улице Космической. Полигон построен и сейчас его пытаются сдать в эксплуатацию с нарушением норм экологического законодательства. Если его запустить в эксплуатацию в таком виде, как он построен сейчас, это грозит большими проблемами с питьевой водой, это грозит хроническими заболеваниями, детскими заболеваниями. Поэтому наша общественная организация приняла решение сегодня попытаться донести свою мысль до депутатов Богдадросовского городского совета, то давление, которое оказывается на... Богодуховскую администрацию на депутатов Богодуховского городского совета, позволяя сделать вывод о том, что это решение будет для них не самым простым. И наверняка в этот момент им потребуется поддержка жителей Богодухова. Жители Богодухова, которых беспокоит состояние питьевой воды, должны заявить о э, депутатам, о том, что эта проблема их на самом деле волнует о том, что они выбрали депутатов Богодуховского городского совета для того, чтобы они отстаивали интересы граждан, а не для того, чтобы они, как Страус, прятали голову в песок и отворачивались от решения насущных проблем. Поэтому те, у кого есть желание, подходите, пожалуйста, мы можем на месте давать разъяснения. Если на месте уже имеются депутаты Богодуховского городского совета, Подходите, у нас есть к вам письменное обращение. Пожалуйста, подходите, будем общаться, не оставайтесь равнодушными. Ну, там, депутат Богодуховского совета, можно я вам оставлю вот такое обращение? Справа Обратите, пожалуйста, внимание. Я обращала уже внимание на обращение. Вы не хотите взять, правильно, правильно я вас? У вас такого нету, я вас уверяю. Вам не интересно. Вам не интересно, я правильно понимаю, это проблема, да? Ну, я понял, да, да. Спасибо вам за ваше внимание к проблемам города, спасибо. Так, смотрите, раз, добрый день. И еще раз, возьмите, пожалуйста. Это информация по поводу сегодняшнего пункта повестки дня. Я про полигон. Вот такой Это обращение нашей общественной организации. Спасибо. Доброго рада. Добрый день. Возьмите, пожалуйста, это обращение нашей организации по поводу сегодняшнего пункта повестки дня. Обратите внимание, пожалуйста, на проблему. Управление видхода мы на улице Косадочной. И в приемке стройки, потому что ну, там не все гладко. Они ну, считают. Нам этого и, мало. И, и депутаты горсовета, видимо, что... Нам этого мало. Дело в том, что, дело в том, что это, если я правильно понял, то горсовет собирается это передавать в администрирование Богодуховского района, а этого мало. Проблема в том, что загрязнение воды, воды останется, останется здесь с жителями Богодухова. Кто бы не управлял, даже если, даже если комплексом завтра будет управлять президент Соединенных Штатов, проблема загрязнения колодцев останется с вами. И скажу даже больше. Это у нас а идет -то -то? красный красный Тут. Мы очень вам благодарны. Так очень благодарны. Людей мало. Думаю, чтобы собирайте внуков, собирайте собирать, детей, приводите сюда, возьмите листовочку. Я да. взяла листовочку. Ну, стоим разом. Да, стоим, так, да, Мы да. разом с вами. Все И правильно. Спасибо. Вам спасибо. Спасибо. Спасибо вам, люди, за... спасибо вам большое. Так, что спасибо вам большое. За спасибо вашу за активную позицию. Спасибо да, вам. Да, да. Мы всегда принимаем за порядок, за чистоту. І дай Бог вам доброчко, що ви до нас приїздите. На взаємі, вам утра. І щоб Сьогодні контролювати трошечки програму. Це питання сьогоднішнього порядку, питання сьогоднішнього порядку. Должно само себе спасати. Mm -hmm. Бо ми як там, жуки скільки, скільки людей у вас там живе. Нас десь до 800 чоловік. Хочу, Школи немає. Школи немає. Посвітує, посвітує. Нас читало на 1400, заплатили 330 треті. Як це до кого братитися? Бо гризла вся жінка, серце сплатилося, дому. 3300. Так. Да. Знімайте, ага. ще Що? раз заново розкажіть. Ну, по світу дані такі, а пишуть більше 800-900 кіловат. Житель села Лесківка. Житель села Зарябин. Да. Вулиця Молодіжна, 28, приїжджають, фотографірують, а нічого не робиться. И опять же у нас четвертое по четвертое, они дают И еще четвертое по 28. Вот тут такие дела. Как дальше будем бороться. Пожалуйста, помогите нашим. А вы депутат городского совета? Нет. Нет. Тогда, пожалуйста, вон там есть листовка по этому вопросу. Смотрите, сегодня обсуждаться будет на сессии вопрос. Я знаю полигона. какой вопрос. Будет. Полигона. Я знаю. В чем суть проблемы? В чем суть наших требований? Он построен с нарушениями экологических норм. Серьезными нарушениями Сегодня депутаты городского совета Пытаются э, вести политику Страусиную И вместо того, чтобы решать проблему Они хотят ее спихнуть на Богодуховский район Таким образом ситуация будет следующая Кто бы не администрировал сам полигон Проблемы экологически Останутся в Богодухове Даже если управлять им будет Вновь избранный э, президент Соединенных Штатов Загрязнение все равно Будет происходить в грунтовых вод Здесь, в Богодухове более того, по украинскому законодательству загрязнитель платит налог в экологический фонд по месту регистрации своего бизнеса. Так вот, если передадут в Богодуховский район, то налог экологически уйдет в Богодуховский район, а проблема останется здесь, в Богодухове. Мы поэтому хотим обратиться и надеемся, что вы нас поддержите, депутатам Богодуховского рай... городского совета, с тем, чтобы они не вели себя как страусы, а занялись серьезной проблемой, навели порядок с Богодуховским комплексом и принимали его на баланс, так как это положено. Вы какую организацию представляете? Вот, общественная организация «Зеленый, Зеленый фронт». фронт. Я, я понял. По поводу строительства мусорного завода. Я от начала до конца был на этой стройке, были противниками. Откуда вы взяли, что такие нарушения там есть? Я, потому что изучал проектную документацию, я участвовал. В образование ваше какое? Высшее. Я понимаю, вы строитель сами. И у меня техническое высшее образование. Вы и мое, сами... и мое я образование понял. позволяет мне разобраться в проектной документации и найти в ней нарушения. Значит, я был на этой стройке от начала до конца. Отлично, отлично. Я знаю, что там, ну, что там происходило. И впервые за 20 лет к нам Нет. Богодухов пришел инвестор. А вы с Харькова вдруг решили, что у нас что-то не так делается. Да, Вопрос, да, куда мы... сейчас мусор богодуха вдевает, вы знаете? Это должен знать да, мэр. Вот. мэр. Это, это его вы не знаете. Хозя... Хозяй... Это, это, это вас не интересует абсолютно интересует, куда мы деваем. Но это в первую очередь. Интересует это политический, мэра. Вопрос. Я знаю, что... политический вопрос. Я знаю, что я знаю, что некоторым а чем? не а нравится а... финансирование. Знаете, какое было это конечно, завода? Кто конечно, его финансировал? Конечно, конечно, знаю. отлично знаю. Кто финансировал? Более того, более того, я думаю, что я это знаю лучше, чем вы. И сколько проверок его... было на заводе, знаете? сколько uh, было, Да, во время стройки и, кто, и, кто, а и кто проверял обвинять голос а кто проверял обвинять а голо... а кто проверял? обвинять голословно а кто проверял? бойко и а кто василия андреевича да, что они люди. что они не против. извините их 20 свят, лет люди, святые, конечно. Святые люди. конечно да. поэтому, вы сейчас рассорите богодухов с, с департаментом смотрите, капитального строительства а у нас на носу ремонт смотрите поэтому когда я вынимаю проектную документацию Вы проектную документацию это популизм я вам скажу я вам скажу вот мы Скажите, с этим человеком да. от начала до конца с этим Скажите, заводом мы были противниками. Сейчас мы сторонниками, чтобы... Вы... почему он стоит два года? Я вопрос задаю. Вопрос, почему он стоит? А почему два года? Откуда вы взяли? 3, вот 3. уже 2. скоро два года он стоит. И Откуда кто финансирует взяли? охрану? Откуда вы взяли Кто цифру? финансирует, охрану? Взяли кто цифру? финансирует охрану? Я вопрос Когда задаю. Комплекс вы предлагаете да? его заморозить. Нет. Вот Где, вы его заморозите. Где там хоть про заморозить? Дальше как? Вы придумываете. Александр, да, весь Борисович, не дамо запускать. Мы не домой, Борисович, не домой. Не дамо, да. 40 рабочих мест. Там серьезнейшие экологические проблемы, там, там серьезнейшие работа, нарушения. Вот Виталий Серафимович приеда. Никак иначе. И всех в... Виталий Я Серафимович приеда вам расскажет, разы. что там делается. Я ну лучше вас ну знаю. Будем ждать, вит... Конечно. Поэтому мы будем ждать. Я за мусорный завод, чтобы начал работать. Он сейчас ты что, давай жарить? Сначала да, помоги, треба да, выправить. Да, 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 да. Недолики, а потом будут эксплуатации. эксплуатацию. Не всяких сомнений. Рассказывать о том, что там нету проблем. Человек, который не открывал проектную документацию, рассказывать о том, что там нету проблем, это абсурд. у меня есть на руках все документы, которые подтверждают о том, что там серьезные экологические проблемы. Более того, то что депутаты четвертый раз подряд не могут принять этот завод на баланс, как раз и означает, что они тоже. Ці проблеми. Будемо засмічувати нашу землю. Наступні покоління українців, наступні покоління богодухівців не простять цього злочину. Хочуть збудувати у вас, вже, вже збудували звалище. Це добра справа. Дійсно, треба якось поводитися з відходами. Але ж дивіться, там порушені нормативи, порушені норми забезпечення безпеки ґрунтів. Неправильно вкладені бентонітові ці так звані простирадла, які мають захищати землю. Хіба так можна? Нехай перероблять ті, хто відповідальні за це відповідь, нададуть відповідь суспільству. Нехай буде захищене наше найголовніше багатство наші родючі ґрунти, наші води. Життя людини воно пов'язане невідривно з водою, з повітрям. Будь-які можливості їхнього, е, е, їхнього забруднення мають бути ліквідовані на самому початку. Сьогодні все це можна переробити без якихось шалених витрат, без жертв людських, без жертв людського здоров'я. Навіщо доводити ситуацію до абсурду? Треба лише того, хто неправильно вкладав ці бентонітові захисні споруди, покарати, переробити все як слід по закону і тоді користуватися наступним поколінням безпечним навколишнім середовищем. Згідно Конституції України, кожна людина має право на безпечне навколишнє середовище. Це гарантія надана не тільки нашою державою, а й ще й міжнародним. Договорами нашої держави України у світі. Навіщо порушувати це право кожного громадянина в такий спосіб? Хто винний? Ну якісь може, працівники, ну якісь може, недологі там проєктанти, ну так давайте виправимо помилку і не будемо впиратися рогами в це порушення, і казна ради чого, ради якоїсь мошни, якогось невідомого посадовця, доводити ситуацію до абсурду, де її виправити сьогодні. Це декілька людей можуть вийти і вкласти ці бентонітові е, е, полотна правильно.